Так. Так, с чего начнем? С прошлогодних, наверное, да? Арбузик. И вот... Ага, без лопаты. Сломана лопата. А у меня где-то второй такой был. Есть. Есть. Натуралочка. Попробуем с натурального. Так, ладно. Ребята, всем привет! Ну что, так скажем, есть пару часиков свободного времени у нас. Наконец-то закончились посадки, картошка. В общем, все дела поубивал. Что-то на речку так захотелось. Погода, ребята, жара. 9 утра уже 24 градуса, 28 сегодня. Душно, будет дождь. И решил, ребят, прокатиться возле деревни, так, спиннинг помакать. В общем, пройдусь троллингом, посмотрю места, может, какие места подкрывались по фидеру. Ну и так побалуюсь. Ну, троллинг это сейчас современно. Раньше у нас говорили в дорожку походить. Ну, в общем, пройдемся, ребят. Вот мост деревенский. Вот там километра ниже, километра выше я похожу здесь. Может, что поймаем. Щукарку. Вроде как начала щука, говорят, брать. Ну, правда, на живца. В общем, что и попробуем. Вот здесь есть хорошие обрывы, метров 300. Вот их и будем обчесывать. Что, поехали? Попробуем. Так, друзья, вот начало обрывов. Понятно, что вода еще большеватенькая. Ну, короче, не знаю. Есть у меня вот такой наборчик. Бывает, хожу, какие-то места прохожу, когда есть время. А так, троллинг не особо мне нравится, конечно. Ленивая рыбалка, но сейчас стало модно. В общем, поставлю вот такой КДФ 130, 20 грамм, 1,5-2 метра заглубления. Сейчас как раз вода позволяет. У нас, в принципе, летом максимум до 3, ребята. Все, остальное все мелко, будешь цепляться. Ям таких особо нету. И как бы все ходят мелководными, так скажем. Так. Спинничек, кто, наверное, может, узнал. Я его поймал, ребята, на одной из лесных речек. Ну все, что, делаем заброс. Немножко растяну. О, достаточно. Фрикциончик сразу. Мало ли, зацеп какой будет. Все, и поехали. Сейчас примерно скорость выставим. Ну и вот так вдоль обрывов, ребята. Блин, уже смотрю эти ласточки или стрижи. Постоянно путаем. Одни говорят стрижи, другие говорят ласточки. Вот они тут уже, ребята, заселились в обрывах. Очень много. Все обрывы дырявые. О, суета какая у них. Начали суетиться. Ну, дно не отбиваю. Понятное дело. Летом проходишь здесь, зацепляет местами. Сейчас не отбивает дно. Обычно хожу вверх по течению. Вниз никогда не хожу. Во-первых, и скорость больше. И вероятность зацепиться быстрее гораздо. Так вроде как-то более-менее мне нравится. Ну, в общем, вот так, ребята, до зеленки. Потом спущусь обратно.
О, сейчас что-то отбил. Зацеп какой-то был. В общем, так как-то и погуляем. А вдруг зацепим. Правда, ну, день, такое себе время. Но все-таки весна. Вода все равно еще холодная. Жара-то стоит только второй день, третий. Короче, посмотрим, ребят. Ну, места здесь перспективные, щучка постоянно попадается. Хоть и возле деревни, но частенько здесь бывает. Здесь попробуем, ниже спустимся, короче, как-то так. Попробуем цвета поменять. Не знаю, поставил натуралочку в цвет рыбы. Посмотрим. А так класс, ребята, жара, блин. Фух. Босиком. Огонь. Первый проход, ребята. Тишина. Ни одного тычка. Ну, рановато все-таки еще пока. Ну, все равно должна уже начинать эта щучка. Первый проход. Тишина. Так, ладно. Поехали в другое место. Прокатимся. Там попробуем. Если что, будем менять воблера. Для двухтактника, конечно, троллинг плоховато. Надо прогазовывать мотор. Масло все равно. Вот такие кусты, тоже обрывчик. Тут тоже что-то проскальзывает. Нет, ну вода, конечно, не та, которая должна быть. Понятное дело. Воблер не отбивает у меня даже дно. Все, поехали, поползли. Заодно прокатился, спустился, посмотрел одно место по поводу фидера. Тут гости ко мне должны приехать. Вот, и думаю, куда встать. Куда, думаю, встать, чтобы было и место, ну, как бы перспективно по рыбалке хотя бы. Ну и чтобы палатку можно было поставить. Как бы. Короче, чтобы культурно было все, отдохнуть можно было. Вот. Так что смотрю как раз местечки. Ну давай, щукарек. Хотя бы не крупный. Покажи, что ты уже берешь. Потому что впереди тоже мы сплав планируем. Правда, по лесной реке. Но все равно относительно того. Она сейчас просто может вот железо вот это не брать. А вот живца, да. Живца вот будешь ставить, будет ловиться хорошо. Поехали, короче, чуть поменьше пойдем. Ну, тут буквально метров 150. Тишина, ребята. Не дало. Смотрю, место, пляж. Вот такое себе тоже еще, блин. Только-только открывается. Блин, до русла кидать. Ну, тут фидерная точка. Очень далеко кидать. Ну, до бровки определенной. Вот тут недалеко можно кидать. Плотва вот это будет, а вот до леща никак. И с той стороны еще тоже. Так, что полого. Там не встанешь. Да неудобно, там вот так вертикально. Так, ладно, что, ехаем дальше. Посмотрим другую точку. Так, ну ладно, что, попробуем и здесь. Деревенский пляж. Люди купаются на той стороне. Ну, я имею в виду по сезону. Посмотрим, что у нас здесь.
Небольшой обрывчик. Так уж, раз поднимаюсь, тоже проштрудируем его. Ну, пока тишина. Рановато еще. Так, может, кислоту? Не хочет пока на доролочку-то. Попробуем арбузика. Бывало на него хорошо выходило. Тоже КДФ-ка 130-й. Опа. Ну что, пробуем. Попробуем еще раз. Пока тишина. Фу, пекет, ребята. Не с привычки, жарко очень, блин. Есть вроде, ребята. Как будто есть. А прошел же здесь изначально. Нифига не было. Вот, арбузик. Арбузик выручил, ребят. Большенькая щучка. Опа. Есть первая. Не большенькая, нифига я, блин, по жабрам получила. Вот такая, ребят, щучка. Грамм 800. Блин, кровища сейчас тут все мне замарает. Бахнуло. Бых. Оп, тихо-тихо-тихо, куда поползла? На жареху пойдешь, мадам. Не крупная, конечно, ребят, но тут на тройники без вариантов, блин. На тройник. Я имею в виду 3 тройника, блин. Сходу вообще, конечно, маловероятно. Так, ну что, распечатали. Фух. Блин, жарко. Охренеть. Скучная, конечно, рыбалка, ребята. Так, такой себе. Опа. Да ладно. Ничего себе. Ребят, в онлайне. Видали? Вот это, да. Вот это воблер. На том же месте, грубо говоря. А до этого прошелся тут вообще ноль. Жаба мелкая, такая же. Чуть-чуть поменьше. Грамм 500. Двумя крючками. Ну тут говорю, сход очень, ребята, редок. Потому что я бывает даже поводок не использую, чисто застежку. Ладно, возьмем до полной коллекции. Если такая еще попадется, будем отпускать. На жарежку, в принципе, поймали. Блин, а? Под этими же кустами. Или выход, или что, ну, как-то так. Как-то оно так, ребята, получается. Или реально работает цвет. Он, видите, кислотный такой.
Брюхо у него желтое, бока такие зеленые. А по хищнику, сами знаете, кислота бывает очень работает. Ей, допустим, не интересен, как ее съесть, а инстинкт хищника вырабатывается и просто убить охота. Да. Ладно, давайте еще раз пройдем. Может, реально выход. Дневной такой какой-то. Погреться решила. Нормал. Ну что, давайте еще. Правда, проход полный я не сделал. Ровно на середине 2 поклевки. Поехали. Да, вот так, что не рыбачить, ребята. Красота. Сидишь, кайфуешь. Пьешь пивко, допустим, загораешь. У многих магнитолы в катерах стоят. Ну, в общем, такое себе. Но это, знаете, это я называю обкатка мотора. В общем, как говорится, скучно, да, мотор надо обкатывать. А вот, в принципе, взять лодочный мотор, допустим, у кого новый, да, и вот таким образом обкатать. И, в принципе, какая-то рыбалка. И время убиваешь. Ну, и тут как раз и нужен небольшой ход. В общем, я гладиатор, вот этот мотор, когда брал, именно я троллингом, я обкатал за 2 дня мотор. И порыбачил, в общем, и как бы так. Ну, не знаю, ребят, смотрите, или выход, или что-то прям воблер всемогущий такой. Расцветочка прям, что ни на есть. Ну, я не просто его поставил, потому что есть понимание. Он, говорю, вот этот арбузик, он частенько мне помогал. 1-2 поймать. Вот так до рыбалки, в принципе, если идешь куда-нибудь на какое-нибудь время, там, на 2-3 дня, то, в принципе, вот так, пока поднимаешься, можно поймать себе на уху. 3 секунды, так скажем. В перспективном месте, если где много щуки, то поклевка долго не заставится. Главное подобрать глубину, и все будет четко. Вот как-то так. Да, я знаю, троллингуют, конечно, на больших глубинах, глубоководными, там воблера такие с такой лопатой, заглубление по 5-6 метров, в общем. Ну и достают, конечно, монстров тоже, вопросов нету. Но у нас глубины небольшие, я говорю, у нас воблера максимум до 2 метров. Есть у меня до 3, конечно, но это сейчас еще можно вот по большой воде немножко походить, а летом такого не будет. Вот такие дела, ребят. Ладно, что, доходим до куста и ожидаем поклевку. А вдруг 3-я, ребята, чик. Это будет прикольно. Это будет хорошо даже. Ну, что-нибудь покрупнее бы. Килограмм плюс. Было бы вообще приятно. Я уже не говорю за 2. Небольшая щука, и то радует. Главное, возле деревни, ребята. Заправил лодку, потому что, скорее всего, завтра выезд будет у меня. Сейчас немножко тут помою, помыть хочу лодочку, коврик хочу сполоснуть, чтобы гости приехали и все было в порядке, как говорится, по красоте. Хотя у меня и так чисто, но я так, мало ли. Ладно, ребят, давайте до кустов и ожидаем ударчик. Ну все, ребятки, проход полностью сделал, тишина, ударов больше не было. Тут недалеко еще обрывчики, туда на нас гоняем. Посмотрим.
Так, ребят, ну что, еще одна локация. Небольшие обрывы. Здесь еще пляж будет, он еще откроется. Здесь можно будет ходить даже, короче. Ну, место такое интересное. Есть дорога, часто сюда люди приезжают. Постоянно поднимаюсь, когда на рыбалку. Всегда кто-то сидит. Думаю, вот этот пляжик тоже проверим, потому что люди кормят, мелочь скапливается, щука тут тоже пасется. Так вроде чистенько, какой-то мешок висит, не знаю, с чем там. А так вроде нормально. Самое главное, тут начинаются эти банки кукурузы, фидерные вот эти прикормка, пачки вот эти баночки от опарыша, блин. Короче, не знаю, почему люди оставляют, выкидывают, так думают, что это правильно, не знаю. Такое место интересно, приехать можно тут порыбачить. Ну вот такое место, ребят, сейчас буквально здесь метров, не знаю, 200-300 проползем. Может, порадует. Береза съехала, блин. Потихоньку моют берега. Река мелеет. Ребята, есть. Походу хорошая бахнула, блин. Там с-под березы. Ух ты. Это уже соковать надо по-любому. Это прям хорошенько, ребят. Это надо соковать. 100%. Так. О, хорошая, ребят. Тихо, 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 тихо. С этим еще детским подсачником. Хрен ты их засакуешь, блин. Фух. Есть. Завалил, ребята. Ну, двушка, наверное. Вот это уже пойдет, малышка. Сейчас тут наделает делов. Слетела. Хорошо. Ну, сразу было видно. Бац. Блин, прям опасно, ребят, с крючками вот это все дело, конечно. О, она что тут наделала. Фух. О, какая. Аж трясет, ребят. Блин, там береза. Так, сейчас пускай угомонится чуть-чуть. Викторович, красавчик. Хорошенький удар. Только березы прошел, где-то в этом пятаке бахнуло. Адреналинчик-то, а? Блин, она тут, конечно, даже у меня ведро немножко порвало, блин. Фу, надо перекурить, блин. На эту палку, блин, ковырялку. Катушка тут такая, знаете, слабенькая. Что, кстати, еще по подсачнику, ребят, обязательно лесковый, потому что хрен вы потом что достанете оттуда. 3 крючка впьются. Там только резать остается. Фу. Блин, аж потряхивает. Приятно, конечно, приятно, ребят.
Ну, я, в принципе, заветную поймал свою. Все. Теперь жареха точно есть. Вон тут логово сейчас щучье стало. Береза упала. Сейчас хищник там весь будет стоять. Постоянно. Вон даже здесь вроде лесковый, я не могу нифига цепить. Фух, ладно, перекур, ребят. Фух. Аж руки, ребят, затряслись, блин, знаете, такой, ну, мощно, она прям все силы отдала, даже в ведре не дергается, блин. Фух. Ладно, что, только начали заходить, давайте еще раз попробуем. Ну, все-таки пройти надо полностью. Ну, все четко, ребят, все, больше не надо рыбы. Сегодня просили мои щучку свеженькую, вот, пожалуйста, будет. Класс. Поехали. Фух. Блин, надо подсачник брать. С этим только бабочек ловить. Такой себе. Вот двушка, еле-еле. Сколько раз вылетала рыба у меня оттуда. Жмешь ее, понту нету. Ну там хорошо. К берегу я немножко поджал. Она тряханула здесь, вон она с крючков слетела. Блин, а. Ну, 2 есть там по-любому, ребят. Не знаю, может больше даже. Четко. Ленивая рыбалка, а. Ну, сейчас просто начинается все это дело. С-под березы. Где-то вот воблер был где-то возле елки, ребята. Я уже туда пошел и бахнул. Бывает и такое, ребята. Бывает и такое. Зацепился куда-то. Обычно прохожу вниз, дохожу до приманки и сдергиваю в обратную сторону. Обычно редко когда оставляешь. Но бывает, что и оставляешь. Все, получилось. Сорвал. Крючки на месте. Практически дохожу уже, ребят. Вот тут осталось 50 метров, чуть побольше. Кстати, вот виднеется сарай, ребят. Помните, где я ночевал по большой воде? Я кидал донки прям с обрыва. Вот какая была вода. Метра, ну, 3, наверное, будет, если не больше. Вот я кидал прям с самого верху. Здесь ночевал, когда не получилась у меня рыбалка. Я здесь остановился, думаю, так уже на дурака. Ну вот. Как-то так. Ладно, дойдем сейчас уже, да. Будем завязывать, ребят, что? Рыбку поймали. В принципе, задачи не было набить там рыбы. Я так чисто отдохнуть, заправить лодку, убраться в лодке. Ну и попробовать, потому что в деревне была информация, что типа начала попадаться щучка. И вот я решил прямо возле деревни погулять, так скажем. Ну и в общем, не зря, ребята, не зря сюда поднялся. Хорошая щучка, трофейная даже, так скажем. Приятно. Ну, рыбалка здесь ленивая, ребят. Так что такие дела. Сейчас дохожу до поворота и все, будем сворачиваться. Поехали.
Ключевой водой. Напои меня. Думаю, где-то 2200, а может и побольше даже. Косячок ушел. $2,895, ничего себе, почти трешка. Глазомер-то, Андрюх, у тебя сбился или испугался так? Нормал. 2,895. Ну, неплохо. Дай я щечку у меня, да? Щечку скажи, дай.